Я хочу обратиться к председателю Верховного суда и председателю Госкомитета национальной безопасности. Уважаемый Камчыбек Кадрашевич, история Кинджиевой Адьям, которая является уроженкой Кыргызстана, но гражданкой Казахской республики, проживающая здесь с 5 детьми, привлекли к уголовной ответственности в нашей стране кыргызскими судами за то, что она якобы не давала встречаться детям с папой. 11 апреля 2024 года Октябрьский районный суд, судья Усмонов, вынес приговор в отношении женщины, она мать 5 детей, у которой последний ребенок 40 дней ему всего, вынес приговор, не решение, о том, что признать ее виновной в совершении уголовного преступления по 370 статье, часть 1, признать виновным за то, что она якобы не показывала отцу, который и так не приходил на встречи. Бишкекский городской суд оставил в силе приговор Октябрьского суда, на наш взгляд, абсолютно незаконный. То есть ранее решением Октябрьского суда по гражданскому делу было вынесено решение определить график встреч папы с детьми. Мать не препятствовала общению по тому графику, который был уже установлен судом. Если смотреть само исполнительное производство, то можно увидеть о том, что отец сам, он не пересекал, будучи гражданином Казахстана, он не пересекал границу в Кыргызстан для того, чтобы встречаться с детьми. Но его представители обращаются, его адвокаты обращаются с заявлением судебным исполнителям о том, что якобы мать не исполняет решение Октябрьского суда и не дает встречаться. Так есть доказательства тому, что она и не препятствовала исполнению решения суда. Но несмотря на это, почему-то судебные исполнители направляют представление в органы, правоохранительные органы. Правоохранительные органы возбуждают уголовное дело по 370 статье. Хорошо, дело поступает в суд, и ее признают виновным, не исследовав даже вот эти доводы и доказательства, которые представляет сама сторона. Это просто беспрецедентное решение, приговор, где привлекли женщину за то, что она не показывает детей сыну. Так ладно, 370 статья Уголовного кодекса, неисполнение решения суда, оно не предусматривает санкцию выдворения. В чем вопрос беспрецедентности? В том, что они применили дополнительную санкцию в этой статье. А статья 70 Уголовного кодекса, выдворение, предусматривает, что выдворение должно исполняться после основного наказания. Ей назначили штраф в размере 200 расчетных показателей, то есть 20 тысяч сомов, и выдворение. В приговоре суда говорится о выдворении только самой матери. Судьба детей не оценена в решении в приговоре суда. Каким образом она должна была бы исполняться? Вот это дело сейчас международный скандал обернулся тем, что ее пытаются выдворить. Сейчас выдворение приостановлено в связи с тем, что мы обратились с кассационной жалобой. Когда задают вопрос о том, что приговор городской инстанции вступает в силу немедленно, да, оно вступает в силу немедленно. Но это не говорит о том, что у человека не остается права кассации. Ее выдворять без исполнения основного назначенного наказания в виде штрафа, имели ли они. И мы просим Верховный суд: изучите дело, исследуйте дело, обратите внимание на данную ситуацию. По какому личному убеждению суда были приняты такой приговор. Уважаемый Камчыбек Кадрашевич, я очень прошу вас взять под личный контроль это дело в связи с тем, что это вытекает в действительности международный скандал. Я Кинджиева Адьям, являюсь гражданкой Республики Казахстан. Прошу уважаемого президента Касым-Жомарт Токаева помочь мне вернуть моего несовершеннолетнего ребенка. Алматинский суд постановил, что он должен вернуть ребенка матери. И по сегодняшний день, 1,5 года прошло, он не исполняет решение суда. Пожалуйста, я прошу вас, уважаемый президент, помогите мне вернуть моего ребенка.